Здравствуйте! 20 лет – это мой путь к русско-английской школе в Лондоне. Глубоко личная идея с годами переросла в создание коллективного творчества многих людей разных языков, национальностей и культур. Знакомьтесь, Здравствуйте, Татьяна, и Здравствуйте. спасибо большое, что нашли время для нашей беседы. Это не просто в наше время. Ну что, говоря о нашем времени сегодня, но во всяком случае в западном мире, я думаю, что можно сказать, что это время личности психолога. Раньше была мама, папа и я, а теперь мама, папа и психолог. Но, конечно, люди испокон веков обращались за помощью в вопросах души к своим близким, к книге, к духовнику, не знаю, к врачу, к Богу. Но в наше время люди идут к психологу, грубо говоря. Но не говоря уже о репрезентации, так сказать, личности психолога и его клиента в искусстве, в культуре, фильмы, книги и так далее. Вот скажите, пожалуйста, почему мы живем во время психолога? Время такое у нас, время психолога. Как вы думаете? Ваши размышления? Потому что у нас появилась возможность это делать. Человеку всегда был интересен он сам, но у него, может быть, раньше не было времени на этой возможности. Просто выжить, такая задача, возможно, стояла в течение веков. А в настоящее время, как известно, наша эра, она наиболее безопасна, какой-то осязаемой опасности, в общем-то, сейчас людям грозит, может быть, в гораздо меньшей степени, чем, может быть, еще век назад, не правда ли? И они могут обратиться в глубины своей души и посмотреть, что же там. Вот это очень хорошо, что души, не психики просто, а души. Слово души, конечно, используют, например, русские намного больше западного человека. Тем не менее, в переводе, насколько мы знаем, это психология, это наука о душе. А психолог всегда может помочь? Нет. Нет, а когда он может помочь, а когда нет? Я сейчас начну нудить и спрашивать, что такое помочь, на самом деле, как вы думаете? Вот что такое помочь? Ну, помочь – это когда ты пришел с душевными муками или с конкретными проблемами психическими, когда ты не можешь справиться один, и ты вышел, ощутив, что тебе помогли. Ты уже сам можешь продолжать жить без постоянной помощи. Да, это возможно, только между зашел и вышел может пройти довольно много времени. Да. Конечно же, не каждый терапевт подходит каждому человеку, и наоборот тоже. Поэтому есть первые консультации. Сейчас, в общем, можно заранее узнать, к кому вы идете, да, посмотрев его сайт, посмотрев его видео, интервью, и почувствовать, насколько подходит образ жизни, философия терапевта, например, каждому отдельно взятому клиенту. По-прежнему рекомендации играют большую роль. Опять же, человек рассчитывает на то, что, вот, например, там, Лена, Валя, они мои люди, они, если им подошло, мне подойдет тоже. Но не всегда, к сожалению, оправданно срабатывает. То есть какой хороший психолог, кроме каких-то дипломов, квалификаций или, может, даже рекомендаций,
какой вот для вас хороший психолог, а какой нет? Или есть такой или нет, просто кому подходит? Какие люди, как вы считаете? Это обсуждается и обсуждается. Достаточно зайти в Facebook, да, в Instagram, и там, в общем, это бесконечно. Люди спорят по поводу того, кто есть лекарь-душ, да, да, кто просто так мимо проходит. На самом деле, я вот сейчас вспомнила, по-моему, Рубиной была такая история. Она пошла на музыкальный концерт, и там исполнялась пьеса Кейджа. Называлась она «Ожидание». Во время этой пьесы, в общем-то, пианист сидел за инструментом, опустив руки на колени, ничего не делая. 3 минуты, по-моему, 40 секунд. Потом вставал и уходил. Ожидание. И вот, по-моему, это Рубина была, она говорила, что писала, что ее друг, с которым она пришла, прослушав эту так называемую пьесу, повернулся и сказал, что «А Сашка-то Егоров наш лучше исполняет». К тому, что и помолчать можно по-разному, правда? Это воспринимается совершенно, может быть, разными людьми по-разному, как ты, с минимальным, скажем так, импактом. Тем не менее, что-то меняешь, что-то для них. То есть нужно познакомиться все-таки с психологом, понять, чтобы понять, подойдет он тебе или нет. Я думаю, стоит. Познакомиться не помешает. Познакомиться не помешает. Говорят, что хороший психолог, он пережил похожие ситуации. Ну, вообще пережил многое. Но, по крайней мере, похожие ситуации, в котором те самые ситуации или проблемы, с которым клиент к нему пришел. Это так? Это помогает или не всегда? Большинство моих коллег действительно, во-первых, это, как правило, второе образование. Я не знаю, может быть, это мое окружение таково. А во-вторых, действительно, люди прошли многое, прежде чем они решили. По большому счету, они приходят в психологию для того, чтобы, в первую очередь, заняться врачеванием себя, а потом уже людей. Это так. Да, я тоже слышала такое. А вот важно личный контакт с клиентом. Постоянно, если читаете о психологах, о практиках, говорится о том, что очень важна дистанция, такое для объективности, но без потери эмпатии, скажем так. Вот важна вот эта дистанция постоянная или... Наоборот, вы вступаете, может быть, и вашего личного опыта, если налаживается какая-то такая связь с человеком, это может помочь личная. Ну, говорят, даже многие влюбляются в своих психологов. Это так? Все-таки надо различить, да, между симпатией человеческой. Да. Действительно, к человеку несимпатичному люди не будут ходить еженедельно, иногда в течение многих лет. Но, с другой стороны, вот эта вот сексуализация отношений клиента и терапевта, это уже, ну, прямо скажем, это это абсолютное табу, и да, действительно случается, и это хорошая иногда, хорошая возможность интерпретировать и что-то, опять же, понять о жизни клиента. Но классическая дистанция, такая, как была, например, описана психоаналитиками прошлого, когда невозможно, недопустимо было сказать что-то о себе, да, что личность клиента должна была, вернее, терапевта должна быть совершенно такой серый, отражающий, и даже считал, что одеваться нужно так, чтобы ничто из твоего гардероба не запомнилось. Тогда вот... Вообще Фрейд говорил, что, по-моему, что хороший терапевт – это тупой терапевт, туповатый такой терапевт, то есть он как тень, он как отражение человеческого, вот разворачивающееся
разворачивающегося, я бы сказала, диалога человека с собой. Заканчивается вот для вас лично работа с окончанием сессии, время с каким-то клиентом, ну там, знаете, с 9 до 5, грубо говоря, или все-таки как хороший учитель или как хороший человек любой профессии это продолжается бесконечно, даже вы, может быть, мучаетесь этими проблемами, у вас продолжается ваша работа после того, как вы вышли из вашего кабинета? Со временем я научилась составлять работу на работе. Но первое время, когда я проходила практику, например, во время учебы. Я помню хорошо один случай, когда после ночного дежурства я приехала на встречу с клиентом, и совершенно каким-то минимальным опытом, очень хотелось спать, я была очень уставшая, я прикорнула в кабинете, вообще-то, я помню, это была какая-то очень такая тяжелая история с суицидом близкого человека и так далее, и все это время я просидела с этими вот отпечатками подушки, абсолютно ошеломленная. Я не помню, конечно, что там происходило, но я несколько недель, наверное, переваривала и страшно была недовольна собой. И таких случаев было немало. Я уверена, у каждого клиента, у каждого терапевта были случаи подобные, когда их действительно, что называется, опрокидывало чьим-то опытом. Но со временем, благодаря личной терапии, благодаря супервизии, все-таки мы научаемся не растворяться полностью в клиенте. Ну, давайте теперь о вашей работе в Лондоне. Вы работаете в Лондоне много лет. О вашей практике, может быть, бэкграунде, каким образом вы пришли в психологию. Я знаю, что это ваше тоже второе образование, а может быть, даже и третье. Расскажите чуть-чуть уже непосредственно о себе. Действительно, второе образование. Я работала, как многие из моих друзей того времени, экономистом. Была такая профессия экономист в России, в Тольятти. И эмигрировала в Великобританию в конце 90-х, в 2000 году на самом деле. Тогда была мощная волна эмиграции, очередная волна, ее потом назвали в литературе колбасной. Ну, понятно, что у каждого были свои для этого причины. И вот когда я приехала сюда, в Великобританию, я довольно долго, безуспешно искала работу для себя. То есть я приходила к работодателям и говорила: вы не представляете, насколько я крута, я оперировала такими-то деньгами, я несла такую-то ответственность. Они, конечно, не понимали ни слова из того, что я им говорила, и отправляли. В итоге я закончила в каком-то скучнейшем месте на телефоне, проверяя чьи-то страховки. Там это была какая-то страховая компания. Вот. И это то самое время, когда я начала задумываться, наверное, есть смысл подумать о чем-то другом для себя. И я анализируя то, что меня привлекало, мне очень нравилась моя работа в России, то, чем я занималась, но надо отдать должное, да, 90-м, там было гораздо больше психологии, чем экономики, и почему бы и нет, подумала я, если у меня это получалось, почему бы не попробовать здесь. И я начала с нуля, действительно с нуля, и, честно говоря, если бы я знала тогда, что эта дорога настолько длинна, и мучительно, и дорога, я бы, возможно, не пошла по этому официальному пути. Он подразумевал бакалавриат, Open University, это был в моем случае. За мой экономический диплом мне, по-моему, дали
несколько баллов скидки. Была такая, может быть, и сейчас есть компания, которая оценивала диплом иностранный и предлагала какой-то... Нарик, наверное. Точно, точно. Да. Вот, они мне дали какое-то количество баллов даже за мой Самарский плановый институт, тогда Куйбышевский. И, к моему удивлению, надо сказать, это подсократило мне немного обучения. Меня потом еще ждало очень много лет обучения и написания моей диссертации, которая тоже была частью необходимого моего этого пути. Я училась в Риджен колледже, сейчас это университет. Совершенно неожиданно для себя попала на экзистенциальный курс. Да, это, конечно, скажите, мы еще вернемся к вашей диссертации. Это очень интересная тема, и также чем вы занимаетесь или специализируетесь на чем. Но пока что я вот хочу сейчас спросить, кто сейчас ваши клиенты? Это вы работаете в центре Лондона уже много лет, у вас много клиентов. По социальному статусу женщины, больше мужчины, русскоязычные или разных языков и культур? Я не работаю с детьми, это единственное ограничение. Я работаю с индивидуалами и семьями. По демографии я бы сказала, у меня значительно больше женщин. Ну, наверное, в принципе, как у любого, я думаю, моего коллеги, все-таки женщины преобладают среди клиентов. И это скорее между 20 и 45. Пятью. Бывают, конечно, всякие исключения, но вот они достаточно успешны. Они твердо стоят на ногах, и в какой-то момент у них появляется вот эта роскошь заняться собой, я бы сказала. То есть все-таки роскошь, да? Роскошь. И финансовая тоже? И финансовая тоже, конечно. Понятно, что не каждый. У нас же здесь, в Великобритании, в отличие от той же Америки, все-таки страховая медицина не настолько развита, хотя я работаю лично со страховыми компаниями, там есть свои ограничения, но в основном людям приходится платить. И с какими проблемами в основном приходят? Вот у меня было общение с другими тоже психологами, просто личные знакомые, и спрашивая, все-таки говорили несчастная любовь или любовь, ну, отношения, конечно, семья. А как у вас? Несчастная любовь как часть, скажем как так, какого-то состояния, да? Я бы сказала, депрессия и тревожность. Это самые частые поводы для обращения. Да, ну, под депрессией я имею в виду любые состояния, они не обязательно подпадают под понятие клиническое, но хандра. Хандра. Сплин, тоже хандра. Сплин, хандра, вот это все, когда просыпаешься и не хочется, и не понимаешь зачем, когда человек утрачивает. Кстати, вот я долго поругивала экзистенциальный подход по нему, подозревая, что он не может быть очень полезен для лечения людей с настоящими, как мне казалось тогда, проблемами. Но экзистенциальные действительно вопросы возникают сейчас, я бы сказала, все чаще и чаще. И они уже не подпадают под какой-то определенный возраст, да, под эти возрастные кризисы. И люди в 20 лет задаются вопросом, кто я такой, куда я иду, зачем я иду. И им бывает на этом пути довольно одиноко, да, и страшно. То есть приходит, чтобы было, так сказать, не одиноко, чтобы помочь, кто-то помог, кому-то рассказать, кто-то понял тебя с такими вопросами тоже.
Приходят, потому что иногда не могут не прийти, потому что с этим уже невозможно жить. Приходят, потому что образованные, потому что знают, что, наверное, психология может помочь им. Читали, слышали. Приходят, потому что действительно одиноки. И одиночество – это такая проблема современного человека. И это не обязательно одиночество физическое, да, это одиночество может быть в семье, где угодно. Это связано, я думаю, каким-то образом с огромным количеством информации, в которой легко стать очень маленьким. Но это другая история. В толпе одинок. Это о том же. Теперь давайте еще вернемся к вашему образованию и вашему опыту. Вы пишете: «Мой профессиональный стаж, помимо частной практики в центре Лондона, состоит из работы в психиатрической больнице, тюрьме, службах психологической поддержки, в Центре психоаналитического консультирования Великобритании, частной клинике в Цюрихе». Вот по поводу больницы, в которой вы работали, это же очень известная больница в истории Англии. Она в многих произведениях литературных и так далее. Расскажите чуть-чуть, может быть, если возможно, это, конечно, я надеюсь, не конфиденциальная информация, о вашем времени в этой тюрьме, да, больнице, и что вы все-таки оттуда вынесли, что, возможно, вы никогда бы не поняли, не вынесли чисто из своего академического опыта университетского. Это вы говорите о Бродмаре? Да. Это психиатрическая больница, особого режима. Там действительно содержатся самые известные, всегда содержались со времен Виктории, известные медийные преступники. Для того, чтобы попасть в эту больницу, необходимо совершить серьезные преступления по-настоящему и иметь серьезный психиатрический диагноз. Эта больница действительно очень лакома для медийных всяких источников, потому что, насколько я... «Молчание ягнят» — это вот из того. Интересно, что вы об этом упомянули, потому что, когда я пришла устраиваться на работу в Бродмар, я как раз думала о forensic psychology как о продолжении моего образования после Open University. И вот «Молчание ягнят» играл тогда роль. Я представляла там себе такого электро Ганнибала, да, прикованного цепями. Пришла на какое-то короткое время, чтобы понять, для меня ли это вот forensic psychology, и осталась, наверное, лет на 7-8, мне кажется, да. Потому что, во-первых, это было очень удобно. Я училась одновременно, у меня была такая возможность читать во время моих дежурств, ночных и так далее. Хотя это не всегда было разрешено, но... Да. Сейчас уже поздно что-то по этому поводу делать. Вот, чему я там научилась? Научилась не бояться. Было страшно? Бывало страшно. Бывало страшно, потому что это о предвзятости, я бы сказала так. Потому что в самом начале работы в Бродмаре я вычитывала все эти истории с колотящимся сердцем, я вглядывалась в лица, ища подтверждение тому, что было написано. А потом со временем я перестала это делать, то есть я читала ровно столько, сколько мне надо было, например, для того, чтобы написать рапорт какой-то, и я играла с ними в шахматы, я вела долгие разговоры, очень многие люди с серьезными преступлениями за плечами, с серьезными психиатрическими диагнозами, они очень интересны. Они очень знающие, и
вот это умение не подходить к человеку с набором уже каких-то предвзятостей, только потому что это вот такое место, где вы встретились, или потому что у него есть какое-то там какое-то дело, которое лежит, собранное вот такими специалистами, как я. Да, пожалуй, научила в первую очередь вот, не бояться подходить к человеку с открытым таким. А почему все-таки решили не специализироваться вот в этой конкретной области? Психологии и психиатрии, наверное. Вопрос. Почему? Сейчас я пытаюсь припомнить. Ну, возможно, в какой-то момент мне захотелось нормальности, чтобы это не значило. Более это нормальнее, то есть работа все-таки, Ну, да. Да, то, что я говорила, это, конечно, все интересно, и я с удовольствием вспоминаю эти годы, но все же я с самого начала хотела работать с русскоязычными людьми, живущими здесь. И когда я начинала свое обучение, у нас, по-моему, была одна психолог. Во всяком случае, я могла найти только одного онлайн во всем нашем Лондоне. И я встречалась с ней один раз из любопытства в кафе. У нее, по-моему, даже не было своего тогда офиса. Я подумала, что вот она ниша. И мне очень интересен наш язык. Наш с вами язык, русский. Мне очень интересны наши люди. Наверное, форензик это было такое увлечение на пути все-таки к цели заниматься тем, что я сейчас делаю. И подавляющее, вот к вопросу, кто мои клиенты, да, подавляющее большинство все-таки русскоязычные. Подавляющее. Вот сейчас мы подходим к очень интересной теме для меня лично. Это как раз уже ваши специализации, чем вы специализируетесь, ну, насколько можно понять через ваш сайт. Оккультурация. Я очень хотелось бы узнать подробнее, что это такое от вас. Но, да, насколько я поняла, что ваши клиенты в основном русскоязычные. Да. Да? Но у вас есть еще и не русскоязычные. А разница... Пока что, перед тем, как мы подойдем к более вопросу оккультурации, и есть разница в клиентах русскоязычных, ну, русских, можно сказать, и нерусских. Может быть, как они выражают себя, готовность поделиться своими душевными переживаниями. Ну, в разных вопросах есть разница? По поводу готовности поделиться нет. Нет, я уже психолога приходит. Иногда я обнаружила разницу, когда я перешла от практики, которая исключительно вот эти 450 с лишним часов я нарабатывала в Брикстонской тюрьме, в психоаналитическом там каком-то эстаблишменте в Кройдоне, то есть там исключительно английский язык, англоговорящие люди. И потом я робко вступила на тропу вот этой собственной, так сказать, самостоятельной работы. И вдруг я обнаружила, что рамки, к которым я привыкла, которых меня обучали, они просто начали сыпаться и ломаться, потому что у меня были в первые месяцы моей работы какие-то такие ситуации. Например, мне звонили из аэропорта и говорили, там, у меня через час самолет, почините-ка меня. Или ко мне приходили домой неожиданно, потому что мимо проходили. Да, и я не говорю, что это именно, ну, может быть, черта такая нашей ментальности, но вот это на самом деле поначалу меня немного ошарашило. Но со временем, я думаю, еще время прошло, слушайте, ну, сколько я уже работаю, больше 10 лет, и вы знаете, произошли колоссальные изменения в ментальности людей. Ведь кто приехал вместе со мной сюда или перед мной, да, те же самые дети, я их называю женщины двух кризисов, да, женщины, потому что это тема моей диссертации, то есть люди, которые пережили потрясающие какие-то кризисы, перевороты, да, во всем, что касалось их моральных каких-то
установок, государственности, да, это вот события 90-х, невротизирующие целую нацию. Конечно же... То есть люди приходят с другими проблемами, которые, может быть, на тот исторический момент у других и не было, и не так было. Именно так, совершенно другое понимание границ тех же самых, да, толерантности, жесткость суждения, например, ну, как необходимая часть нашей прошлой жизни, вот эта прямолинейность наша знаменитая. Но это вы можете это постоянно наблюдать в работе с русскоязычными клиентами, да? То есть я все-таки думаю, может быть, я не права, когда уже ты приходишь, так сказать, открывать свою душу, то душа, наверное, все-таки внекультурна, надкультурна уже в самом таком глубинном уже, в самом конце. Но все-таки в процессе, как вы говорите, существует большая культурная разница. Я говорю о том, что она нивелируется со временем. На самом деле, если она была довольно отчетлива в начале моей работы, а может быть, мне не хватало опыта, может быть, я пугалась этих, я не знаю, возможно, и так. Но сейчас я не вижу большой разницы, честно говоря, между людьми, выходцами разных культур. Конечно же, если я говорю, например, с девушкой из арабской семьи, понятно, что там обязательно там будет какая-то авторитарная фигура отца, например. То есть там будут какие-то темы, которые повторяются, переходят из случая, с кейса к кейсу. Да. Конечно, если мы говорим о урожденце Запада, то там большая степень свободы суждений, большая степень свободы. Потому даже как люди сидят иногда, это чувствуется. Так вот, все-таки, смотрите, Татьяна, у вас диссертация называется, мне казалось, это очень интересно, диссертация, ну на сайте я взяла это стадия, о проблемах аккультурации, да? Аккультурация русскоязычных иммигранток, не иммигрантов, иммигранток в Великобритании. Рекомендации консультирующим психологам. То есть предполагается, видимо, что вы наработали какой-то опыт, это диссертация была, и вы все-таки на второе предложение рекомендации консультирующим психологам. Это интересно. Пожалуйста, расскажите вообще о вашей диссертации и что такое аккультурация? Аккультурация психологии в плане академическом может быть заменена простым словом адаптация. Адаптация к новой культуре. В то время, когда я писала эту диссертацию, начинала ее писать, честно говоря, весь наш курс писал что-либо подобное, потому что это было идеологически, скажем так, модно. Совершенно верно. И мы знали, что это беспроигрышно. Я лично начинала с того, что искала супружеские пары, в которых, например, русскоязычный мужчина жил бы с нерусскоязычной женщиной. Я не нашла достаточно. Мне нужно было найти 8 пар. Я не нашла до сих пор. Ни разу в своей практике не столкнулась вот с подобным. Я знаю, что они есть. Есть, у меня есть тем знакомые. Не менее, какие-то несколько. Потрясающий какой-то такой феномен, хотя наоборот, русская женщина в сочетании там с иностранцем, это, как мы знаем, собственно, далеко ходить не надо, да. Вот. О чем я говорила до этого? Аккультурации. Аккультурации, да. Что это такое? Итак, я, разочаровавшись в русских мужчинах, и в их способности жить с иностранками, я занялась тем, что, в общем-то, я сама хорошо знала, и, собственно, это было в какой-то степени обо мне, не правда ли? Я интервьюировала 8 женщин, примерно с
40-50 вот так лет на то время, по-моему, самая молодая, там было чуть за 30, и расспрашивала их о том, каков был их собственный опыт, их процесс. Это был феноменологический анализ, то есть я не претендовала ни на какие выводы, да, я писала Квалитативная о том, такая. о том, что, в общем-то, что объединяло, что проходило красной нитью через их историю. Соответственно, мои советы коллегам были вот именно, скажем так, более условны. А что проходило красной нитью? Есть какие-то основные моменты, которые проходят красной нитью вот в подобных парах, назовем это мультикультурных, ну или в данном случае там русско-иностранные парах? Смотрите, это все-таки довольно давно было, но если я не ошибаюсь, тогда считалось, что подход, 4 подхода к культурации, она же адаптация, маргинализация, когда человек ни там, ни сям, он не признает ни одну культуру, живет сам по себе, да? Ассимиляция, которая, когда человек целиком растворяется в новой своей среде, интеграция, когда он немножко оставляет своего и вбирает в себя, натягивает на себя вот эту новую культуру. И сепарация. Сепарация от своей культуры, то есть переход на сторону, так сказать, нового своего сообщества. Вот, что я обнаружила, что интеграция была практически для всех моих собеседниц главным таким подходом, главной стратегией. Но, что интересно, еще и с уклоном в маргинализацию. То есть они на самом деле, отношения с родиной у каждой были такие сложные, рваные, как могут быть отношения с матерью, там, я не знаю, какой-то непоследовательной. Некоторые из них признавались, что хотели бы быть менее русскими, но это не отпускает вот эта тяга к языку, тяга к смыслам, в которых люди... Смыслом, знаком. Смыслы, знаки, да. И еще... Я бы отметила один очень важный факт, что среди вот этих своих стратегий, да, по адаптации каждая из них преуспела в каком-то творчестве, да, то есть писать, рисовать, танцевать, сажать цветы и так далее. То есть это вот именно творческий подход, нахождение себя в создании чего-то, создание каких-то, не знаю, на самом деле они были все довольно успешны в этом. Скажите, но с этими проблемами, может быть, для некоторых это не проблемы, к вам все-таки люди решают обращаться к психологу, то есть это серьезные, может быть, переживания, мучения, как вы говорите, адаптации, не просто сам жизнь выведет, так сказать. Они решают обращаться к психологу, то есть, значит, это достаточно серьезная такая проблема. Это так... Это вообще она достаточно значима, и многие психологи в Лондоне, в Англии занимаются проблемами оккультурации, или, может быть, вы знаете, например, в России это популярно. Многие из ваших, может быть, не русских психологов в Лондоне занимаются те же проблемами.
Она не может быть сама по себе, эта проблема выведена, в общем-то, в цель терапии, так сказать. Это сопутствующий элемент. Но это же о доме, правда, это же о какой-то безопасности, это о чем-то базовом внутри каждого из нас. И в какой-то момент человек переезжает в другую культуру, опять же, я писала много лет назад, это тогда, сейчас люди уезжают, не выключая холодильников. Не правда ли? Мы знаем людей, которые просто комьютят между Москвой и Лондоном на еженедельной основе, ну, в лучшие времена. Тогда люди уезжали в один конец, они расставались с имуществом, они рвали, что называется, какие-то связи устоявшиеся, там всегда были родители, которые неизвестно еще увидят ли их своих отпрысков. Это было очень серьезное и очень порой трагическое событие. У меня была одна знакомая семья, это было очень давно, когда я тоже приехала в Чикаго. Нет, ну все-таки, может быть, в 95-м, вот так вот году. И это была молодая семья, они ходили к нам в садик, и какое-то время начались проблемы. Она, девушка, молодая даже девушка, молодая женщина, переживала очень серьезные проблемы. У нее была депрессия, страхи и так далее. И я помню, мне очень запомнилось это хорошо разговор с ней. Я ей позвонила и спросила, я забыла уже даже, как ее зовут, но очень хорошо ее помню. Ну, скажем, там, Ира, как ты себя чувствуешь? Также депрессия, они не могли получить работу и так далее. Она говорит, ну, как тебе сказать, да, но у нас же у всех депрессия. У нас же потаенная, затаенная, зарытая глубоко депрессия. Мне показалось тогда это вообще очень по-русски, с одной стороны, но с другой стороны, то есть она так сказала, мне запомнилось, я знаю, что очень многие люди годами, даже сейчас, когда мир становится все более мобильный, они пережимают, может быть, это связано как раз такой шок с случайной, со столкновением неизбежным порой другой культуры. Но я также знаю очень хорошо, я знаю таких людей, которые находят себя вдали от своей культуры. Они самореализуются вдали от своего даже языка, вне своей культуры. Для меня это может быть такой выход, в общем такое общечеловеческое, но выход вне своей такой узкой замкнутости своей культуры. Но это, конечно, очень серьезный вопрос, это очень серьезные для многих переживания. Вот как вы думаете, вот из вашего опыта, люди, которые приходят к вам, они, вот эта оккультурация, или, можно сказать, культурный сдвиг, в лингвистике это языковой сдвиг, она мешает этим людям найти себя, поэтому они мучаются, в общем-то. Сублимация, как я сказала, это довольно эффективная и широко распространенная стратегия той же самой оккультурации. Сейчас мы говорим о наших соотечественниках. Да? Может быть, потому что изначально люди едут, люди уезжающие, люди, которые могут саккумулировать, да, вот достаточно энергии, достаточно какой-то, я не знаю, финансов, достаточно смелости для такого шага. И опять же мы говорим о даже прошлом десятилетии, когда это был действительно шаг порой в пропасть, то есть непонятно, выберешься ты потом оттуда или нет. Сублимация здорово помогала просто выстоять вот тот самый провал, ведь этот процесс идет как бы по перевернутой буквой Ю, да? То есть сначала это эйфория, все блестит, магазины полны, потом появляются уже какие-то негативные проявления вот этого процесса, то есть накапливается недовольство, падает статус, это очень болезненно, особенно мужчинами воспринимается.
падает, естественно, сокращается круг знакомых, а все-таки социализация – это тоже очень важная часть, особенно в нашем коллективистском обществе в России, я говорю, да, и постсоветские страны. Вот, это, ну, несмотря на то, что это зависит от ряда факторов, конечно, зависит от возраста, конечно, от типа личности, да, от поддержки, которая есть у этого человека. Даже, в конце концов, склонность, способность к языкам, ведь люди некоторые схватывали при полном погружении за 2 недели. Я лично, у меня ушло, наверное, года 2. Я все время думала, надо мной издеваются эти ведущие телевидения, потому что я была уверена, что я приехала с хорошим английским. Увы, учитывая, что моя учительница, может быть, как и ваша, дальше в Московскую область не уезжала, ну, действительно, это был шок. Один из тех самых культурных шоков, которые сопровождают человека. Но язык же это и социальное явление, то есть я считаю, вот из моего опыта у нас очень хорошо преподавали грамматику, и когда ты приезжаешь с хорошей грамматикой, ты приезжаешь куда-то, переезжаешь в мир другого языка, культуры, с таким хорошим скелетом языковым, и потом через социализацию, социальное общение, язык это социальное общение, ты наращиваешь, это сам реальный язык, что ты можешь общаться, наконец-то, не по учебнику. Но вот в плане культуры, даже так язык, это иногда пытаются, естественно, даже с детьми, которые переезжают сюда, в школы, в средние, да, их посылают boarding schools, их пытаются обучить, хотя культура, наверное, в классном обществе необучаема, их пытаются обучить, но это необучаемо, ты должен жить в обществе, когда, наконец, начнет происходить этот культурный сдвиг. Но мне интересно было просто почитать о культуризации, что это все-таки это значимое явление, если ходят к психологу, они мучаются и не переживают сами. Скажите, а вот какие бы советы, может быть, из вашего опыта вот в этой области вы дали молодым семьям, молодым мультикультурным семьям? Ну, не семьям, парам, вот что я хотела сказать, парам. Вот кто-то у нас есть, там, выходит замуж или женится за человека другого языка, другой культуры. Но они много не знают еще, они только, может быть, любовь. А что бы вы им сказали, посоветовали? Или, может быть, предупредили о чем-то на много лет? Или на много лет? Я бы, наверное, в первую очередь сказала: умерьте ваши ожидания. Разберитесь с вашими ожиданиями, но это относится не только к семейной жизни, это относится ко многому, к той же эмиграции, например. Одно дело приехать в страну Шекспира, да, и Диккенса, а другое дело приехать в современную Британию. Одно дело выйти замуж, потому что это тот человек, который обеспечит тебя, сделает тебя счастливой, и вообще остаток своей жизни будет служить тебе. Сейчас, к сожалению, до сих пор есть такие еще устойчивые убеждения, мы их называем, вот в тех семьях, особенно в которых так было, собственно, поколениями. И не то чтобы в этом что-то плохое, но жизнь меняется, да, и приезжая сюда, например, люди неминуемо сталкиваются с другими установленными какими-то правилами, в том числе гендерными. И
это не только касается таких уже явных различий, но и я думаю, так же, как перед тем, как начать практиковать психологию, человек, который вступает в отношения, да, ну, хорошо бы, чтобы он разобрался со своими ожиданиями, немножко с собой. Это Виттекер говорил, что если ты боишься одиночества, не выходи замуж, потому что там оно тебе гарантировано. Хорошо, об этом очень много можно говорить. На самом деле у меня есть очень много вопросов по поводу культурного сдвига, аккультурации, языкового сдвига. Что-то очень много про сдвиг. Это очень интересная тема. И мы, я думаю, вообще еще, наверное, в следующий раз сделаем новую программу, конкретно посвященную этой теме. А пока что следующий вот такой раздел, но, к сожалению, без этого раздела никуда. Насчет детей. Я знаю, что вы не занимаетесь плотно детьми, но все-таки вы психолог, у вас очень много блоги советов, и вы сама мама, бабушка, насколько я знаю, то есть вам это близко, эти проблемы и страхи. Но первый страх всех. Что делать с цифровым миром? Что делать это действительно иллюзия общения, например, особенно сейчас, когда мы говорим про локдауны, про онлайн. Но в более широком, что делать? Очень вопрос такой русский. Ничего вы не сделаете. Это неравная борьба. Он победит этот мир. Мы можем дать палитру возможностей предоставить, развернуть перед ребенком. То есть пока он еще в нашей власти. Так в вашей власти это сколько лет? 5-10? Судя по моим внукам, мое время уже истекает. 5,2. Знаете, ребенок ведь выбирает там, где ему интересно. Это называется позитивное подкрепление. Если ему будет интересно с вами печь пирожки, он будет с вами на кухне печь пирожки. Если ему будет интересно играть, потому что все взрослые в доме уткнулись в свои девайсы, да, или занимаются, там, я не знаю, чем-то неинтересным для него, он будет там. Я думаю, что мы можем показать ребенку мир во всех его модальностях. Вот про модальность и модель все-таки это важно, потому что если сказать, что тебе интересно, будет чипс, будет игра, и на этом, наверное, все закончится. Это интересно. Но если, может быть, показать что-то другое... Они же смотрят на нас, безусловно. Мы увлеченные с вами. Нам кажется, что они не замечают, но они видят, что мы все время что-то интересненькое делаем с этой маленькой коробочкой, забывая про них в это время, да, не обращая ни на что внимания, мы каждую секунду норовим туда нырнуть. Мимо внимания детей это не проходит, безусловно, поэтому они будут делать то же самое, что делали мы, что бы мы при этом ни говорили. Ну, я имею в виду, они склонны это делать. А когда вы проводите время со своей внучкой, вы телефон выключаете? Убираете телефон, там, планшет? Вот чем вы занимаетесь? Я больше времени провожу с внуком, которому 5. Внуком, да, извините. Да, с ним уже тяжелее. Он вчера выкрал у меня телефон, лег под стол и там что-то накрутил. В общем, мне еще предстоит разбираться. Ему интересно. Я стараюсь ограничивать себя, правда. Это непросто. Мы так устроены, мы идем по пути наименьшего сопротивления. Это легче дать ребенку девайс и заняться своими делами, ведь ты занимаешься для него, ведь ты ему там кашу варишь условно. Труднее, конечно, придумать какие-то занятия, включать фантазию, но в то же время, как известно, стресс и тревожность нам приносят в основном то, чему мы сопротивляемся. Если отдастся процессу, это может быть интересно и полезно нам, взрослым, тоже. Знаете, когда маленькие начинают знакомиться с
материи, с которой соткан мир, когда там они начинают щупать, трогать, нюхать. Быть с ними, быть частью этого, это, кстати, шанс. Ну, я имею в виду, это вторая возможность для нас. То есть для начала посмотреть на себя, насколько тебе лично важен тот же самый планшет, постоянное погружение в онлайн-пространство. Ну, я знаю, что мне это очень важно. Да. Это и работа моя, это и общение, и так далее. Но, опять же говоря о модальностях, есть что-то другое. Другой вопрос, как обмануть. Вот мы сейчас подходим к очень модной теме, как обмануть свой мозг, да, и перестать прокрастинировать, перестать лениться. Но опять же, принять, что мы так устроены, что мы всегда будем находить наименее затратные способы существования. И слава богу, что наш мозг так распоряжается, да, нами. Но с другой стороны, мы все-таки люди мыслящие, и мы уже понимаем, что есть выбор. Выбор в плане модальности – это еще один очень интересный разговор о мультимодальности сегодняшнего пространства и общения. И интересно, я прочитала в книге недавно такую мысль, что на самом деле исторически это заблуждение, что какая-то модальность приходит, а другая совершенно уходит и исчезает. То есть вот сейчас будет все онлайн, и будут сожжены все книги навсегда во всем мире. То есть все перейдет в вот это иллюзорное пространство. Это, наверное, все-таки не так, но, естественно, меняются приоритеты и балансы. Да, возможно, сейчас это онлайн-пространство, но книги будут всегда. Да? Вот это как раз о том, наверное, у нас есть выбор модальности, и мы бы хотели хорошо бы это детям показывать или рассказывать, или знакомить их, так? Вы это именно хотели сказать? Именно это я и хотела сказать. Действительно, это наша обязанность. Я думаю, эта обязанность может стать удовольствием. То есть, действительно, превратить вот этот процесс воспитания во что-то приятное, увлекательное для самого воспитателя, это вполне возможно. Это мне напоминает, мы много говорим с моими коллегами об этом, когда люди хотят, родители молодые, часто достаточно бывает, хотят, чтобы ребенок не забывал свой родной язык или второй русский, постоянно напоминают им: вы говорите по-русски, отворачиваются и продолжают между собой общаться только на английском языке. Но так почему же ты не говоришь по-русски? Это как раз о том, наверное, что мы делаем сами, это недооценимо для детей. То есть ребенок все-таки должен видеть какой-то пример. А по поводу детей и подростков еще один вопрос я хотела задать. В Англии, не знаю, как в других странах, я имею представление, что такие же процессы происходят, но сейчас мы живем в Англии. Во время локдауна депрессии, mental health, говорят постоянно везде, дети не справляются, подростки не справляются, очень много разных статистик. Я, по-моему, посылала несколько, вам тоже статистики по именно mental health подростков и детей, и взрослых в наше время. Огромное количество директив и новых законодательств в образовании. Это просто считается частью защиты ребенка и safeguarding. Это mental health, психическое здоровье. Ну, как вы считаете, это все-таки временно, это все-таки из-за локдауна, то есть здоровье именно психическое, уже не физическое, а психическое поставлено. Я думаю, что такая штука, как нейропластичность, не подведет и в этот раз. Дети всегда были рядом со взрослыми в самые тяжелые, переломные периоды истории. И в какой-то степени, вы знаете, это, я думаю, возможность побыть без вот этим
без этого сенсорного водопада, что происходит обычно в нашей жизни, да, со всех сторон нас бомбардируют, а дети завалены игрушками, завалены девайсами, они не успевают, а это необходимо для того, чтобы, например, у человека сформировалась какая-то эмоция. Вот я знаю, что я скачу, но мне кажется, это важно. Алекситимия, вот эта болезнь века, когда люди, действительно, я вижу это в своей практике, людям все труднее осознавать эмоции, свои чувства, просто не знают, не понимают, что с ними происходит. Вот еще одна причина, почему они идут к профессионалу, потому что что-то происходит, а что непонятно где болит. И для того, чтобы эмоция, чтобы ей управлять, надо сначала ее саккумулировать, да, ее надо саккумулировать, например, да любое чувство, чувство голода, чувство усталости, чувство страха, скука. Скука необычайно плодотворное состояние, особенно для детей. Я наблюдаю за своими, они с пылью начнут играть, если им их не заваливать все время игрушками. Они начинают разговаривать больше, когда им навстречу не кричит вот этот механический голос, да, они начинают заполнять эти пазлы. И вот я думаю, что это время не страшное, во всяком случае. Ну, я не знаю, когда это закончится, но временный период. Учитывая, что все-таки рассвет уже, кажется, встает над планетой, я думаю, что на протяжении какого-то времени это, если и был урон, он затянется. Он затянется. Тем более сейчас много говорят о дополнительных программах, помощи и так далее. Интересно, что в Sunday Times, в газете воскресной, была большая статья, уже даже вводят животных к психологам, специально для животных, потому что они тоже не справляются с локдауном. И да, это было интересно. По-моему, какая-то организация получила 5000 звонков именно от людей, у которых домашние животные, что делать, что-то не так. Пойдем психолог. Но я надеюсь, что, конечно, это пройдет это время скоро, но будет все-таки мы чему-то научились. Это время нас чему-то научило. Хорошо, спасибо большое. Это очень интересно. И последние 2 раздела нашего разговора, один вот такой. Психология – это область знания, которая логия, это не психиатрия, а психология, которая была все-таки на границе других областей человеческого знания, философии, литературы, искусства. Это более-менее, так сказать, понятно, то есть это все-таки даже не наука, а знание о душе. Да? Вот недавно я слушала психолога, очень известного, клинического психолога американского, и без Достоевского не обошлось. То есть там конкретно без Достоевского не обошлось. Насколько для тебя лично важен этот культурный опыт? Литература, книги, искусство, кино, музыка в твоей работе или в твоих размышлениях, может быть, когда-то. Вообще для тебя насколько важен этот очень богатый культурный опыт, который, можно сказать, это связано с психологией, связано с душой человеческой. Была такая несколько лет назад конференция, по-моему, литература психологии, психология в литературе в Москве. Не знаю, может быть, она проходит каждый год, но интересные там были очень доклады. И преподаватель университетский рассказывает, вот она говорит, что мне много раз случалось задавать аудитории, чаще всего состоявшие студентов-психологов, такой вопрос. Если у вас возникает потребность разобраться в важнейших вопросах жизни, смерти, бессмертия, любви, страдания, творчества, самого смысла вашей жизни, к каким источникам вы обратитесь? Отвечали: к близким старшим людям, большим писателям и к искусству в целом, к философии, к священнослужителям и текстам священных писаний. Некоторые готовы были, подобно древнему философу, вопрошать самих себя. Никто ни разу не назвал имена и труды психологов. Но
вот лично для вас, насколько помогает, может быть, обогащает ваш опыт как психолога, книга, искусство? Безусловно, это меня обогащает как личность. И не секрет, что люди, идя к психологу, обращаются к его личности. Да? Мы не говорим о классическом психоаналитике, который сидит где-то сзади, курит сигару, да, и рисует там шарш на тебя. Нет. А мы говорим о способности человека понять, что ты говоришь, о чем ты молчишь. Может быть, понять несказанное, да, конечно, здесь вот эти культурные, общий, так сказать, опыт мультики, которые в свое время посмотрели. Какие-то слова у нас очень любят цитаты из известных фильмов, например. И каждая не просто цитата из известного фильма, а это целая тема, и мы все угадываем, что это такое. Это одно. А по поводу литературы и психологии, ну вот Фрейда, Достоевского, вернее, вы упомянули, вот у Фрейда я с удивлением узнала в свое время, что братья Карамазовы чуть ли там не конечно, самая любимая это психологи, помню. Так, и существует такое мнение, что мы выбираем книгу, которая соответствует нашему внутреннему состоянию. Более того, писатели пишут, в том числе врачу и свою душу, например, Зощенко, да, его повесть о разуме, Зощенко же был ипохондрик, да, и очень склонен к депрессии, он буквально там создал в литературе создал свою психоаналитическую какую-то стратегию. И каждый раз, когда мы выбираем книгу, мы выбираем что-то, что соответствует сейчас, правда, нашему состоянию. Может быть, что это может быть легкий романчик, мы устали, нам нужно отдохнуть, это соответствует поддерживающей терапии, да? Это может быть какой-то вызов. Нам хочется сейчас почитать Виктора Франкла, да, потому что мы испугались в результате коронавируса, испугались мелькнувшей мысли о смерти, например. Как известно, она в основе очень многих страхов, очень многих наших каких-то поведенческих аномалий находится. Вот. И да, литература, искусство в целом играет огромную роль. И необходимо, я считаю, развиваться, если уж ты избрал вот эту стезю, психологию. Я думаю, это необходимо, иначе просто люди перестанут. Правда, люди просто перестанут. Вы посоветовали ходить. бы молодым психологам читать книжки? Настойчиво. Когда я говорю читать книжки, я имею в виду обращаться к серьезной литературе и классике. Не классике, серьезной литературы. Я считаю, что да, это хорошо. Это как мне напоминает тоже, по-моему, у Достоевского было «Живешь, я, конечно, не цитирую прямо, и ты не знаешь, что есть книжка, в которой вся твоя жизнь не расписана. Библиотерапия. Скажите нам, что вот как раз это книга. Только это моя тетя как-то сказала, а читать не пробовали? То есть, когда было как раз очень скучно, а читать не пробовали. Это, конечно, серьезнее. Может быть, это, насколько я знаю, специально отбираются или рекомендуются, советуются книги, которые могли бы помочь. Так? Я вижу это в более широком смысле, возможно, не определенный каким-то органом список книг, необходимых, например, чтобы вылечить человека там, да, от депрессии или чего-то еще. Это рекомендация. Ну, на самом деле очень неплохо, если терапевт может посоветовать. И меня, например, спрашивают довольно часто, что вы можете посоветовать или посмотреть. Хорошо, если я в состоянии это сделать. Это не трагедия, если нет. Но
иногда кажутся созвучными какие-то темы. Опять же, возможно, больше здесь меня, чем человека, потому что, возможно, Но созвучие это же хорошо мое. иногда. Очень много здесь субъективизма во всем, что касается в целом психотерапевтического процесса. Но это же еще в какой-то степени и забота. Наращивание личности, оно само по себе хорошо, откуда бы оно ни исходило, правда? Откуда бы материал не поступал. Да, конечно. А арт-терапия вы используете тоже? Вы советуете арт-терапию? Моя супервизорша смеется, потому что когда-то я была увлечена страшно всякими разновидностями современными и более классическими. Их терапии, говорят, до 400 в мире сейчас. Да. И плюс мы еще лепим каждый из них своего колобка. А я в свое время, отчаявшись в окружении своих английских коллег и источников, которые всегда делали упор на эмпатию, то есть это, на полное принятие. Почему-то это мне тяжело давалось. Я металась в поисках себя в этой картине. Наверное, как многие мои соотечественники, мне хотелось такого более указующего, да, более какого-то авторитарного метода. И я частенько ездила в Москву и в Санкт-Петербург на всякого рода тренинги. И это были и телесные практики, конечно, не обошлось без психодрамы. Я в какое-то время влюбилась в метафорические так называемые карты, что, в принципе, я и до сих пор могу использовать. Некоторые детали из того, что я в свое время узнала там, потому что, как ни крути, это свободная ассоциация, и мы можем использовать все, что угодно, да, там, газету Evening Standard мы можем нарезать и предложить человеку для того, чтобы он там что-то нашел для себя. Доходило, конечно, до крайности. Иногда я попадала на лекции к так называемым профессорам психологии, докторам психологии, которые советовали, например, хорошо помню, мастурбирующему подростку насыпать перчику в трусики или чесночок. Очень много разных терапий. Да, я возвращалась вновь сюда, в то, что меня окружало, в то, чему меня учили, то, к чему меня призывали уже с меньшей сопротивляемостью. И вот это как тот йо-йо металось между тем и другим миром. И я хочу сказать, что этот мир сближается с огромной скоростью. Наверное, он уже одно целое. То есть сейчас здесь можно найти специалистов в разных абсолютно областях, в разных техниках, в разных направлениях оккультных, вплоть до того каких-то нюансов. В России все очень серьезно, на самом деле, воспринимается, перерабатывается тоже, кстати. Россия в конце прошлого века она была одной из самых продвинутых по части, например, того же психоанализа, там настоящий взрыв произошел, то есть всегда с любопытством, уважением относились к каким-то новым направлениям. Даже когнитивно-поведенческая терапия, которая столь популярна здесь, она уже... И культурные, насколько культурно называется течение, которое называется культурные или мультикультурная психология, она была популярна в России. Здесь, в Англии, работая, вот вы практикующий психолог, ну и также, может быть, кто работает в академической области, вы зависите от вашей работы и подвержены политической корректности и то, что называется сейчас identity politics. В вашей конкретной работе, не то, что происходит в стране, а вот ваш опыт. Вы столкнулись с этим?
Со стороны клиентов или Со стороны... с моей сопротивляемостью или наоборот? Ну, может быть, самоцензуре, то, что вы знаете, что вы просто это не рассказать или таким образом вы не можете поступить. Также со стороны, может быть, ваших организаций, которые вы являетесь членами, ну и также со стороны вашего окружения, в общем, и клиентов. Я профессионально повязана на самом деле довольно ограниченным урегулированием. То есть я должна обязательно доложить каким-то высшим властям о том, что в 3 случаях. Если человек проявляет какие-то суицидальные намерения, причем устойчивые, не просто упомянул как о возможности закончить, да? А если он планирует кого-то убить, если он планирует совершить террористический акт. И я знаю, действительно есть такая проблема, и она муссируется бесконечно в британских психологических журналах, о таких вещах, тонких материй, как расизм, гендерные вопросы и так далее, что мы не можем терпеть. Мы не должны даже подавать человеку возможность обсудить. По сути, для меня звучит это так: не дать возможность человеку даже обсудить его сомнения. То есть это ровно противоположно, на мой взгляд, задачам и целям. Психология, это значит подавить, ассистировать ему, по сути, в подавлении каких-то своих импульсов. Нет, я думаю, что я благодарна тому, что я довольно в этом плане вольна. Во-первых, у нас нет свидетелей о том, о чем мы говорим, и после того, как установлен какой-то контакт, я верю в то, что мои клиенты, они могут выразить какие-то свои опасения, раздражения, любые негативные чувства, связанные, может быть, с такими скользкими вопросами. Или сомнениями, конечно. Спасибо. И, наконец, последний наш раздел. Я бы хотела зачитать некоторые цитаты, высказывания. Некоторые из них, может быть, не совсем точные будут. Самых разных людей, разных профессий, так сказать, профессий, бэкграунда. Здесь и литераторы, и философ, и даже поэтесса. Просто интересно ваше мнение. Так, ну первое это сказал Бердяев. Бердяев, известный русский философ, уже почти 100 лет назад, может быть, даже больше. Психология тогда лишь выйдет на новый плодотворный путь, когда она не ограничится исследованием ощущений и элементарных, самых общих душевных явлений познания, воли и чувства, а сделает объектом своего исследования такие сложные конкретные явления, как, например, идолопоклонство, страдания, детскость, гордость, тоску, аскетизм. Ну и потом он еще говорит о мужественной женственности. Уже это, когда психология исследует вещи, она для нее интересна, или это все-таки слишком сложные общие философские вопросы, которые, может быть... Страдания, детскость... идолопоклонство, гордость, ну это как пример, тоску. Вообще, то есть это не депрессию, а тоску. Мне кажется, что мы всегда этим занимались. Что, ну, конечно, у каждого из этих слов есть масса каких-то коннотаций, но не правда ли идолопоклонством сейчас можно назвать все от подчинения какой-то главенствующей идеологии до действительно религиозного фанатизма. И это одна из довольно часто обсуждаемых тем у нас, я бы сказала, в наших кабинетах. Ну, это нет, это часть жизни, как без этого? Люди всегда будут ползти к своим идолам, только у идолов могут меняться лица. Следующий американский комик, он сказал, в переводе, может быть, не точно.
Имеем лучшее образование, но меньше разума. Лучше знания, но хуже оцениваем ситуацию, о чем вы говорили. Имеем больше экспертов, но и больше проблем. Лучше медицину, но хуже здоровья. Достигли Луны, вернулись, но с трудом переходим улицу и знакомимся с новым соседом. Покоряем космические пространства, но не душевные. Очищаем воздух, но загрязняем душу. Подчинили себе атом, но не свои предрассудки. Увеличили свои претензии, но сократили ценности. Так? Судя по тому, что количество людей, обращающихся к психологу, мне кажется, не так. Мне кажется, интерес ко всему, что вот он противопоставляет прогрессу здесь, он велик, он только увеличивается. Не согласна. То есть люди начинают понимать все-таки, что что-то... Они продолжают понимать. Просто у них действительно, у людей, у нас с вами появилась возможность заглядывать глубже. Ну, сейчас необычайная популярность приобретает все, что связано с мозгом, как вы знаете, да? Причем люди с самых разных профессий слушают эти лекции, они крайне популярные, хотят узнать, что же там внутри. Все меньше и меньше серых пятен вокруг нас и внутри нас остается. И любопытство велико. Нормальные люди только те, которых мы мало знаем. Ох, ну, это тоже вечная, конечно, вечная да, тема, нормальность что такое нормальное. Ненормальность. Да. Общепринятое разделение людей на психотиков и невротиков, да, здесь хорошо ложится сюда, что нормальный человек – это тот, который родился в какой-то банке со спиртом, у которого не было никогда никаких не покрытых потребностей, да, он никогда не мерз, ему никогда не отказывали там, хотя бы на 2 минуты в материнском молоке, он никогда не чувствовал фрустрации. Переживания. Да, любого толка. Да, это можно назвать нормальностью, но, слава богу, это не существует в природе. Все, что раздражает других, может вести к пониманию себя. Ну, это, мне кажется, даже так. Все, что раздражает в других, может вести к пониманию себя. Это называется проективная идентификация, одна из известных защит в психоанализе. Действительно нас раздражает, трогает, умиляет в других, в то, что мы либо не можем принять в себе, либо нас печалит и так далее. Встреча с самим собой принадлежит к самым неприятным. Это, по-моему, Юнг сказал. Может быть, очень болезненно, правда. Очень болезненно. Некоторые не находят. Знаете, как лабиринт Минотавра. Думаешь, зашел на минуточку, пока самолета нет, починиться, да, по телефону. И это может быть началом такого травматичного пути. Я об этом иногда предупреждаю, если мы оговариваем какую-то длительную терапию. Не обязательно, но действительно, встреча с собой не всегда приятно. Последняя цитата такая. Не душу лечит психолог и не душой, а психику при помощи технологий. Вот вы считаете, лично вы душой тоже лечите или просто психику человека при помощи терапии и технологий? Если душа, здесь поставить равенство между душой и личностью, под личностью мы имеем в виду там, эмоциональную интеллигентность, да, то есть все, что вот входит в понятие современной личности, плюс культурный багаж, да, о котором мы говорили. Если это есть душа, моя вера во что-то, мои убеждения во что-то, то я не могу этим не лечить, потому что это как раз сидит напротив человека и говорит моим голосом. Ну, наверное, психолог поэтому и отличается, тема отличается от психиатра, все-таки он еще старается не только при помощи технологий, но при помощи души лечить. И последний самый вопрос. Если нет возможности
финансовый, нету денег, ну и просто нет возможности пойти к психологу. Очень плохо, никто не может помочь. Что делать? Есть разные пути в Великобритании найти, получить помощь либо за небольшие деньги, вот такие, как я в прошлом, студенты, например, проходящие практику, могут, кстати, достаточно иногда неплохую оказать помощь, потому что они свежи, как майские розы, да, они не отягчены смыслами и опытом. Можно обратиться к GP, и он поставит на разные длины, продолжительности списки ожидания для получения такой же бесплатной помощи. То есть слава Великобритании здесь можно найти, если действительно это необходимо, психологическую помощь по любому карману. А ваш личный совет, кроме официальной организации и помощи, еще такой шаг до этого? Вы посоветовали с кем-то поговорить своим, например, близким или наоборот не близким человеком? Или обратиться к какой-то литературе, или да? Если речь идет об угрозе жизни, надо идти к специалистам или просто брать трубку и звонить. Есть много благотворительных компаний, самаритяне, например, те, которые занимаются суицидальными людьми, склонными к суициду и так далее. Поговорить всегда не мешает. В чем на самом деле самый большой секрет психотерапии? В том, что человек вербализует. Да? Он вербализует, он вытаскивает вот это свой внутренний конфликт и превращает это в какую-то внешнюю субстанцию, внешнее что-то, что можно покрутить, посмотреть под разным углом. Это дает возможность подышать, в конце концов, обрести контроль. Просто поговорить об этом с другом годится. Говорить надо. Когда плохо, лучше говорить. Если есть возможность, если есть таланты какие-то, можно сублимировать это во что-то, как герои моей диссертации, во что-то, что увлечет. Кстати, вы знаете, что самыми счастливыми людьми были признаны self-actualizers, так называемые люди, которые были увлечены какими-то проектами. Как правило, это одинокие мужчины, нобелевские лауреаты в разных областях. Именно цель, какая-то большая цель в жизни, она дает ощущение смысла, а счастье, за которым мы все гоняемся, это все-таки, прав был Франкл, это побочный продукт, то, что мы, если повезет, подберем по пути. Да, основная самореализация и... Скажите, Татьяна, в плане вашего будущего как психолога, самореализации или роста вашего как психолога, чем бы вы хотели еще заняться в вашей области? Чем вы еще, может быть, не занимались? Я очень люблю моих внуков. И они занимают много времени. И я надеюсь, что я буду им полезна. Это такое шкурное. Я надеюсь, что они, как психолога, вам будут очень полезны. Наверное, безусловно. Они мне очень полезны как человеку, у которого сейчас есть возможность каждый день проживать кусочек прошлого, кусочек детства. Я вам желаю прекрасного времени с вашими внуками и интересной плодотворной работы. Спасибо, Мария. Спасибо.